Друзья и подписчики канала, всем привет! Сегодня приехал на такую вот местинку, сейчас покажу местинку. Приехал в разведочку, я даже не знаю, что тут. Но тут что интересно, что горбики два дуже-дуже высокие. Может быть поселушка какая-то в этом месте. Сейчас, друзья, покажу местность. Такая вот местинка, это я на горбику стою. В лесе на горбику. Там уже ставочек виднеется. Це я там в прошлому відео на пляжі ходив, монетки знаходив. Такі от, друзі, горбік ось раз. І воно ще один горбик Два. Воно ну, видно, що горбик два Зараз походжу, подивлюся, друзі. Які будуть находочки, буду все вам показувати. Така от місцинка на сьогодні цікава. Похожу, поброжу Ну что, друзья, у меня уже есть первая находочка. Такая вот находочка. Кусочек железки. Такой вот толщины. Ну что, шукаем далее. У меня очередная находочка. Сейчас будем думать, что у нас за находочка. Печного кружок такие вот с печным Ну что, шукаем далее. А у меня очередная находочка. Сейчас будем думать, что у нас за находочка. Топорик, походу. Да, топорик такие вот, друзья. Такая вот находочка. Целый. Не не лопнутый. Такі от топори. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, випала очередна находочка. Зараз будемо дивитися, що вона за находочка. Входу монетка. 10 копеек ходячки. 10 копеек. Да. Украина. 1992 год. Такая вот монетка. Ну что, шукаем далее. Друзья, тут все первую 10 копеечную вытянул ходячку. Тут все другую 10 копеечную ходячку вытянул монетку. А тут все третью ямку прокопал, думал тоже 10 копеек. А ничего подобного, копеечка. Одна копейка 73-го року. Такая вот монетка. Ну что, шукаем далее. Друзья, вот сейчас курточка лежит. Так вот. Возле этой курточки сигнальчики выпала монетка. Сейчас будем думать, что за монетка. Ходячка 25 копеек. Ну, уже бывший ходячка. 92-го року. Ну что, шукаем далее. Такая вот монетка попалась. Сейчас будем дивиться, что за монетка. На этом месте уже 5 монеток нашел. 4 украинских и одну советскую. 10 копеек 1996 года. Такая вот монетка. Друзья, начал копать ямку. Монетка так ось и показалась. Сейчас будем делиться, что это за монетка. Ходячка. 10 копеек. 92 рук. Такая вот монетка. Ну что, Шукаємо далі А у мене, друзі, очередна находочка. 10 копійок 1994 рік. Така от знахідка Ну що, шукаємо далі. Тут, походу, друзі, розсипуха була. Ну все, на этом месте практически все монетки и найдены. Ну вокруг этого куща. Вот так вот. Все. все. монетки практически и найдены. Расипушка. Ну что, шукаем дальше. У меня очередная находочка. походу монетка. Сейчас, друзья, будем смотреть, что у нас за монетка такая. копеечка 1972 год такая вот находка ну а тут СССР ну что шукаем далее а у меня очередная находочка сейчас будем дивиться, что у нас за находочка Трешечка. Три копейки. Три копейчинки. 38 год. Сохранчик бодрый. Такая вот монетка. Ну что, шукаем далее. А у меня очередная находочка. какой кругляшочек выпал. Сейчас будем смотреть, что у нас находочка. пять копеек поздний советик. такая вот змафитка. А тут все названо такие вот монитосик ну что шукаем далее а у меня очередная находочка выпал такие вот кругляшок. сейчас будем дивиться что нас за находочка такая Советик поздний. 20 копеечек. 86 рик. Такая вот знахідка. Ну шо, шукаем далее. Yeah, у меня, друзья, очередная находочка. Сейчас будем думать, что он из-за находочка. Железка какая-то ручка. Опа, Какие-то ящик, друзья. Интересно такая находочка довольно. Какие-то ящик. Сейчас, друзья, я вот копаю да покажу, что за ящик. Может на нем какая-то маркировочка будет. Да, кого такая находочка друзья, выпала очередная находочка. Так. Железячка. Сюда кое до потопного еще трактора. Такая вот железка. волочить чи боронить. Что? Ну, Шукаем далее. Друзья, что вы прямо так визуально монетку побачил? Сейчас будем смотреть, что она за монетка. Копейка. Одна копейка. 1992 года. Такая от монетка. Ну что, шукаем далее. Ну что, друзья, подводим итог копа. Походил по лесу, трошки покопал. Всякой такой жбони, алюминия. Такого всякого. Мелкого железяча трохи набил. Всякого. Жестяночка, ложка алюминиевая. Вот эта штука суцильно классная. Килограмма 3-4 и важить. Сутильный металл. Такая вот находка тоже была. Такие вот находочки. Это тоже сутильный. Тоже оно алюминия. Трубки. Ящик, друзья, такие вот нашел. Килограмм 10 важит. Такие вот ящик. Такие вот находки были. Ну а ты пор... до монеток и попадались мне на копе. Так, 25 копеечек. 5 десяти копеечных. Копеечка 92-го року. Так, 5 копеечек поздний советик, 20 копеечек 86-й год. 1 копеечка 73, 1 копеечка 72, и 3 копеечки 38. Такие вот находочки сегодня, друзья, у меня были. Порадовали. Ну что, друзья, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем удачи на копе Ну и пока.